Как ты, Дим? Дела плохи. Рус, Не говори так. дай руку. Я хочу, чтобы ты взял это. Бабушкино колье. Теперь оно твое, Рус. Спасибо. Вот, возьми. Выброси это в мусорку, ладно? Ага, выкину. Стой. Оставь это у себя. Повесь где-нибудь на видное место. Ладно, так и сделаю. Давай, доедай свою овсянку. Сам доедай. Ладно. Спасибо. Я пойду повешу это фото сейчас, ладно? Тебе понадобятся они... Пожалуйста, не закрывай мою...